Здравствуйте! Несмотря на то, что курортный сезон практически уже завершен, но мы сегодня будем говорить опять об отдыхе. О новом формате отдыха, такая вот концепция, все включено. Наш гость Батал Авицба, руководитель фирмы Grand Tour, который представил на конкурсе «Гостеприимная Абхазия» проект «Современный комплекс «Белая дача», расположенный в селе Приморское Гудаутского района, предлагает гостям отдых по системе «Все включено». Расскажите, Батал, как вы подошли к такому виду отдыха, к этой концепции, которая в Абхазии, наверное, в новинку. Сейчас, по-моему, нигде у нас такого еще нету. Здравствуйте. Абхазия идеальная страна для совмещения отдыха на море и оздоровления. Благодаря нашему уникальному климату, субтропической растительности и, конечно же, природными лечебными ресурсами. Отдых плюс оздоровление – это тренд, который набирает популярность. Это возможность не только восстановить силы, но и улучшить общее состояние организма. Мой проект непосредственно связан с санаторно-курортной деятельностью, а именно подход в формате «все включено», то есть природа, отдых, оздоровление. Мы предлагаем широкий спектр услуг. Это физиотерапевтические услуги, большая, огромная парковая зона, детские площадки, возможность ежедневно посещать сероводородные источники, лечебные грязи. То есть все в комплексе дает возможность туристу отдохнуть и поправить свое здоровье. Ну, скажите, у нас вот нету классности отелей, ну вот там по звездам, да, или как-то вот эти вот концепции «Все включено», тоже они отличаются, да, по классности. Есть улучшенные, там есть обычные, да, вот и в разных странах они говорят разные. Я вот по своей работе, ну, вот когда я работал, особенно в Москве, я очень много посетил отелей, это, ну, 20 лет практически по командировкам. И ну, вот разные такие тоже вот встречались. Да, у нас очень много отелей, гостиниц, но именно 3-4-звездочных отелей не хватает, очень мало. И по всем параметрам объект мой «Белая дача» подходит именно под 4-звездочный отель. То есть у вас есть бассейны, да, спа, да, комфортабельные домики в стиле А-фрейм, то есть... Но там даже есть зависимость даже от площади холла, там вида из гостиницы, то есть звездность, да, вот она от многих факторов зависит. Да. Но как вы считаете, должна быть у нас вот, ну, применяться вот эта практика, ну, чтобы понимать, что за отель, какой классности? Да, конечно. Вот проблема нашей туристической сферы в чем заключается? Одна из проблем – это сезонность. То есть 3-4 месяца идет туристический поток, а затем в межсезонье, то есть все гостиницы и отели простаивают. Именно вот такие комплексы, как «Все включено», отдых и оздоровление, это даст импульс для привлечения туристов. И, то есть, всесезонность данного отеля вот как раз-таки имеет свои очень огромные плюсы. Ну да, они наиболее привлекательные для туристов, но цена тура будет разная, вот как раз-таки вот сейчас хотел бы сказать по этому поводу, что у нас такая стратегия: доступная цена плюс улучшенный сервис. То есть у вас и спортивные какие-то есть площадки, да, и спортплощадки, и бассейны, детские площадки, то есть все в комплексе. Вот очень важен детский бассейн, вот да. Очень многие спрашивают, чтобы был детский бассейн. Да, у нас вот сезонность зимой туристов очень мало. Возможно, это подстегнет как-то, что будут приезжать к нам туристы, тем более аэропорт заработал, да. и будет больше рейсов, если
будет загруженность. Да, и в последнее время наблюдается такая тенденция на спрос именно на формат все включено и требования качества обслуживания. Вот скажите, пожалуйста, например, наши предприниматели, наше село, они будут в выигрыше от подобной системы? Например, там алкогольные напитки и другие напитки, минеральные воды, они местного производства будут? Естественно. Все это взаимосвязано. Туристический поток именно в межсезонье, да и не только в межсезонье, но и в том числе в межсезонье, это даст импульс, так как будут реализованы сельскохозяйственные продукции, виноводочные изделия, дополнительные рабочие места. То есть только одни положительные плюсы в этом можно усмотреть. Возможно, нам даже стоило рекламировать, ну, у нас в основном российский турист, ну, в различных областях, там, регионах, какие-то наши сельскохозяйственные ярмарки, чтобы люди знали, что, приехав сюда, они могут, там, особенно на автомобиле, кто приедут, могут купить себе там вот все там из осеннего урожая или там винную продукцию. Вот в комплексе было бы даже лучше, наверное, да? Ну, возможно, это уже на перспективу будем об этом думать. Но этим, наверное, должно заниматься и Да. само министерство по туризму. Вы видите сплошные преимущества такого вида отдыха или есть там и трудности? По-моему, там надо хорошо вести учет расходов, логистики. Естественно, естественно, это все должно быть под учетом и строгим контролем. Но вы вот свой отель, как бы, он уже работал этот сезон? Нет, я только представил на конкурсе свой проект под реализацию. То есть у меня объекта То есть вы нет уже. начинаете? Да, я именно участвую в конкурсе и надеюсь, что такой проект нужен будет для развития нашего туризма, и поэтому, ну, надеюсь на поддержку. Ну, безусловно, такой вид, такая концепция у нас тоже должна иметь место, и надо попробовать, начать, как это будет получаться. Жизнь покажет же, да? Да. Там. Ну, мы не первый день в туризме и знаем, есть понимание того, как это все должно быть, и уверен, что справимся со всеми поставленными задачами. Такой вид отдыха, он будет рассчитан на какую аудиторию? Ну, наша целевая аудитория – это туристы, ценящие комфорт, оздоровление, дети, семьи с детьми, то есть ограничений никаких нету. По ценовой политике. Например, туристы же вот есть там, которые выбирают эконом-класс. Но это будет зависеть от сезона. Конечно, будут сезонные там скидки, льготы. То есть это все будет уже по ходу реализации проекта все объявляться. То есть, естественно, и льготы будут, и... То есть будет какая-то вот система, да, вот бонусов, там что-то такое. Обязательно. Но если посмотреть на отдых, допустим, в Турции, который раньше считался дешевым, сегодня он стал, по-моему, кусаться. Да. То есть если вы взяли, забронировали не по системе все включено, говорят, там на питание можно разориться. То есть такие цены сегодня там. Как вы считаете, есть у нас определенное количество отелей, которые сегодня уже могли бы перейти на такую концепцию отдыха, все включено? Да, конечно, есть отели, которые работают уже по этой системе оздоровления, и, правда, их небольшое количество. Реалии туризма сегодняшнего требуют еще больше таких оздоровительных комплексов. Ну, вот у них питание включено, но по напиткам, по-моему, не совсем, да? Вот, Нет, ну, то есть пока полноценного этой системы, наверное, нет.
Ну, все впереди. Но учитывая великолепную природу Абхазии, огромное количество минеральных источников, лечебниц и большое количество отелей, Абхазию посетило уже очень много туристов. Я думаю, у них у всех позитивные эмоции. И я думаю, что будут приезжать из года в год к нам больше и больше туристов. И такая система отдыха, как все включено, я думаю, найдет свою нишу, и это будет иметь место и в Абхазии. Желаю вам успехов Благодарю. в этой работе. Спасибо.